Все говно! Говно должно говорить громче! Здесь вам не курорт, калаш мне в зад! Это армия тротил мне в жопу! Не наво, но все решил хэштег. Вот сейчас мне его показывают режиссеры. Озвучить не получится. Вот он. Нельзя колотить женщину. А что делать, если она говорит? Надо ее слушать. Отказала в ласке мне. Гоп, что ты так любила. Нормально. Все нормально, все нормально. Нормально. Ёбаную мать. Что, не долетел? Чуть-чуть, бомбардир у нас. Вы кто такие? Я вас не звал. Идите нахуй.